Если слишком увлечешься этим, то Я думаю, что это немец. станешь чудовищем, лишишься части себя, станешь меньше, чем человеком, и это может быть фатально. Ой, какую я тебе читаю? Блядь. Нет, мы к печкам не пролезем. Похуй. Сейчас исправим точно. Блядь. Сука. Афонов, сломать костер. Да ты дал. Ты нахера 2000 серы потратил. Ты сказал сломать костер. Придурок. Идиот.